друзья, всем доброе утро, всем хорошего дня. Вот смотрите, это так у нас подъезд замело. Даже не пройти. Судя по тому, как здесь проходы замело, я так понимаю, вчерашняя метель была ерунда по сравнению, какая сегодня ночью. Опа. Ух ты! Так-то я здесь вчера проходил. И здесь не пройти. Ё-моё. Так, ладно. Здесь, друзья, должна быть тропинка, по которой ходят люди. Жуткая метель. Очень холодно. Ветер очень сильный. Не то чтобы холодно, но очень сильный ветер. Фу, добрались до машины. Ну что, друзья, я, можно сказать, выехать не могу со двора даже. Я не знаю, как сегодня работать. Видите, что здесь происходит, что здесь творится. Кошмар. Но со двора с горем пополам выехал. Буксовал, конечно, много. Туда-сюда, туда-сюда, туда-сюда. Это вообще ужасно. Дороги нет нигде, я не знаю, намело там сантиметров по 30. Тут у меня окно запотевшее просто. Колея, вообще невозможно ездить. Ну, друзья, это жесть. Больше я это никак не назову. Почему? Потому что пробки 8 баллов. Время 4 часа утра. 8 баллов. Вот смотрите, что происходит. Я не знаю, как сегодня работать, но это нереально. Похоже. Всех крутит, всех вертит. Выруливаю сейчас на МКАД, друзья. Сейчас посмотрим, что на МКАДе творится. Как тут чищено, не чищено. Ну, МКАД по сравнению, конечно, с другими дорогами еще так, более или менее. То, что его не чистили, это, конечно, заметно, но пока едем 45-50. Я считаю, это уже неплохо. Так, что-то здесь впереди. Вот между колеями по МКАДу. Таксист не может заехать на заправку. Ну уж на заправке-то заправщики могли чуть-чуть почистить въезд-то, чтобы машины заезжали, не знаю.
вообще доедем до загрузки, а потом уже и до места разгрузки. Южный порт сегодня. По внутрянке техника едет. Чем-то еще даже посыпают. Съезд энтузиастов стоит в область. Наверное, не могут заехать на мост. Здесь все стоит. Смотрите, энтузиастов парализовался целиком и полностью. Непонятно, что происходит. Вот я перед Осташкой уже, наверное, минут 10 стою. Вот все грузовики. Я оказался в 4-м ряду. Стоит все мертвым грузом. Не знаю, то ли развязка там стоит, то ли что-то. Время уже 20 минут 6-го. Из дома выехал без 10:04. Полтора часа я еду. И еще даже до Осташки не доехал. Да, вчера планы были у меня другие. Не весь день в пробках провести. Сейчас пока я доеду, пока загружусь, время уже будет ого-го. И потом еще. Мы здесь не в силах ничего сделать. Помимо пробки тут он еще, смотрите, какую технику таскают. Нехило он так вылез. Зараньки, так сказать. Так, впереди грузовик налево уходит. Мы здесь поедем. Я здесь стою, полчаса где-то стою, наверное, общей сложности. Чуть-чуть протронулись. На всякий случай надо к этой фуре поближе придвинуться, чтобы камеры не сфоткали, если они будут фоткать, я не знаю. Хотя, наверное, когда объезд препятствий, там, я думаю, они не фоткают. Что здесь было, непонятно. Инспектора стоят. Что, я думаю, можно, наверное, в правый ряд перестраиваться, уходить. Так. И что здесь встало? Почему? Все, они застряли? А зачем он останавливался? И здорово я перестроился. Надо было в левых рядах держаться. Ладно, сейчас посмотрим. Ну вот, честно говоря, я не понял. Ехали нормально, с нормальной скоростью, все было хорошо, и почему-то они взяли и остановились. Остановился один, другие стали притормаживать, и все, и все встали. Там 3 ряда просто фуры заняли на месте, просто стоят и все. Я так и не понял. Впереди машины не было. Как-то странно. Ехали километров 30-40 в час точно. Явно она не встанет. Подъема там нету. Я так и не понял, честно.
Осташку проехали, едем дальше. Въезжаю я на базу. Здесь, по-моему, только один Гена загрузился. Смотрите, сугробы какие. Да. По полметра сугроба. Весело, весело. Как я сегодня на складах там разгружаться буду, на одних не знаю. Пойдем грузиться. Друзья, я приехал. У меня сломалась печка. Заехал на базу. Тишина. И все. Оставляю здесь машину. Пусть начальство, наверное, будет на эвакуаторе отгонять и делать. Или с пивдома кого-нибудь вызовут. Туда нам ехать нельзя. Может, оттуда вызовут, приедут делать. Сейчас вещи буду забирать. Вот и поработали. Сейчас поедем с Геной домой. Довезет меня до куда-нибудь. На такси там Балашки. А снег все метет. Значит, так надо, чтобы я сегодня не работал. Что Бог не делает все к лучшему, как говорится. Все, друзья, приехал домой. Довез меня товарищ до Шиловской заправки. И вот я приехал домой. Вот как замечательно, десятка стоит припаркована. Шикарно стоит. Вот тут натоптали. Снег опять еще сильнее начался. Друзья, хороших вам выходных. Без лишней надобности никуда не выезжайте. Чистят.